50 снимаю для тех, кто хочет сам разобрать ту деталь, которую я до этого выкладывал. Для начала надо отсоединить аккумулятор, чтобы снять руль и аэрбэк. Чтобы снять руль, убираете вот эти защелки по бокам. Вот они здесь стоят, с обоих сторон. Так, берете вот такую отвертку, любую. Вот здесь нижняя часть, ее приподнимаете, вот эту железку, приподнимаете. Нижняя часть выходит руль аэрбэка. С этой стороны, вот она сверху стоит, ее вверх, и верхняя часть выходит. Так, чтобы понятно было, вот это отодвигается и вот это. В общем, в 3 местах: снизу, сверху и здесь сверху. Отсоединяете вот эту фишку от аэрбэка, убираете белую фишку и черную фишку, остальное все остается. Теперь, когда сняли руль, ставите метку вот сюда и вот сюда, чтобы когда обратно будете ставить по метке руль, чтобы никуда не ушел, и колеса должны стоять ровно. Шлейф остается на месте. Откручиваем вот эти 2 шурупа, пластик вот это убираем. Вот здесь на пластике есть коврлан, короче. Здесь мушки. Отстегиваете. Вот этот коврик остается, только пластик убирается. По шлейфу отстегиваете все штекера с него. Сверху защелка, сбоку защелка и с этой стороны защелка. И просто его вытаскиваете. Вот. Как вытащили, так его замотайте и куда-нибудь поставьте его, чтобы он в таком положении остался. Чтобы снять вот эту, здесь на обратной стороне защелки сверху, снизу и сбоку одна. Вот она. Отодвигаете одну вверх, одну вниз, бок. Вот она вот здесь сидит на этом посадочном месте. Сверху, снизу, сбоку. Дальше снимаем вот это. Чтобы снять вот это, убирайте боковую, снимайте ее, потом выходит вот это. Здесь болтик, здесь снизу под отвертку, и все. Вот это вся полная падает. Короче, снимайте вот эту железку, она установлена здесь, крепится она на 4 болтах. Одна здесь, 2, 3 и сверху одна, 4-я. Вот. От нее отсоедините вот эту OBD штекер, вот здесь он устанавливается, и здесь аэрбэкский штекер. Здесь уже замотан он, обманка походу. Сейчас отсоедините и убирайте ее. Теперь по этой колонке 1, 2, 3 болт. И дальше вместе с сеуром, вот здесь он просто у меня, камера не показывает, наверное. Вот здесь она расположена, 4-й болт, короче. И она полностью упадет. Ну, заранее, если что, поставьте метку, где стоит крестовина, либо там, либо здесь. Везде метку поставьте для себя просто. Вдруг выскочит. Короче, спустили с 4 болтов. Вал не вытаскивая, просто его нагнете, вот эти разъемы уберете, получается, вот они с него, с сеура. Разъемы берете, так здесь 1 болт, сзади 1, такие вот, и вот здесь сбоку, с этой стороны, он такой маленький, на 10 ключ, и в сборе с этим вытаскиваете, вот так. Сейчас попробуем вытащить и посмотрим, что там творится. Вот что и требовалось ожидать. Вот при вас вытаскиваю, вытащили и положили как след, и все. Здесь вообще практически ничего не осталось вообще. Вот это вот, и вот здесь такая маленькая звездочка. Ее вставите, оставляете его. Вот такая вот картина. В обратном порядке потом собирайте. Ничего сложного нет.